Здравствуйте, дорогие зрители! С вами снова Алексио Десичкарини. Сегодня мы поговорим о камине краткий Коза К9 с диаметром дымохода 130. Если говорить о важности камина для загородного дома, то можно сказать, что появление камина разделило историю дома на два этапа. Первый – это жизнь без камина, и второй – это жизнь с камином. Приняв решение о монтаже камина, мы остановили свой выбор на польском камине чугунном закрытого типа Коза К9 с диаметром дымохода 130 мм. Мы его купили, согласовали с монтажной организацией размеры отверстий в перегородках, перекрытиях, подготовили подиум под камин, подготовили проемы в перегородках и перекрытиях. Подиум под камином облицевали кафельной плиткой. И специалисты-монтажники установили дымарь и запустили камин. Через месяц после принятия решения о монтаже камина он уже у нас работал. После этого жизнь в доме изменилась в лучшую сторону, стало намного уютней. Появился как бы центральный очаг в доме. Стену за камином мы обрабатывали уже позже. То есть обкладывали ее кафельной плиткой и ставили каменную полочку. Для этого камин 3 раза приходилось отодвигать, что в принципе выполнить несложно одному человеку. При передвигании камина по подиуму я смазывал мылом участки под ножками и все равно немного поцарапал керамическую плитку, поэтому будьте внимательны при передвигании камина. Конструкция камина позволяет монтировать дымарь сверху, либо из задней стенки. Я выбрал вариант монтажа из задней стенки, так как мы решаем вопрос дизайна и отопления еще одного помещения. Мы посчитали, что нам так будет эффективней. Камин сразу стал любимчиком всех обитателей дома. И они выстраиваются в очередь, чтобы занять свое место возле камина. В качестве дров использую старые доски, которые достаются при демонтаже старых деревянных конструкций. Камин сам по себе очень красивый. И даже когда он не используется, то есть не зажжен, то он выглядит как старинный комод. Я планирую продолжать видеообзоры камина Коза К9. И если у вас есть вопросы, пишите, я с удовольствием на них отвечу. С вами был Алексио Десичкарини. Рад стараться для вас. Будьте здоровы!